Как говорится, ломать не строить. Отрезал уши. Сейчас поставлю эту штуку, вставлю палец, одену уши, по месту все выставлю и прихватю на точке. Но сначала сделаю сейчас зарезку конусную. То есть зарежу под 45 градусов здесь и там. И на этих штуках под 45 градусов зарежу. Потом все выставлю, прихвачу на точках. Все, потом достану, обварю. Ну, наверное, обваривать буду даже не доставая, по чуть-чуть, чтобы не заклинило. Буду периодически проверять, чтобы не увело ухо и не повернуло его в сторону. Будем смотреть, что получится. Итак, выставил более-менее ухо отрезанное. Прихватил на точке. То есть это ухо стоит уже правильно. Это пока висит в воздухе. Так оно там вот так. Видно вот, кстати, насколько нисходимость. Снизу щель, сверху вот. Где-то миллиметров на 5-7 ошибка. Из-за чего пришлось это все переделать. Сейчас вот здесь подрежу. Туда заглублю. Но выяснилась еще одна проблемка. Что если открутить эту гайку, достать, то этот болт, конечно, достанется. Но вот этот вот хомут, он не получается его вытащить, упирается в эту стенку. В общем, я думал, что сделать. Решил, короче, вырезать здесь дырку квадратную. И сделать небольшое углубление, чтобы можно было доставать. В ковше как бы будет внутри, ну, может быть, вот типа как в этом ковше. Где-то здесь наверху будет такой выступ небольшой. Ну, как бы, конечно, не очень хорошо, но в данном случае, я думаю, это не страшно и не критично. Поэтому сделаю так. Ну вот, заварил эти уши в новых координатах. Оба. Получается 2 шва здесь, то есть первичный, потом вторичная заливка. И с этой стороны также 2. Столкнулся с новой проблемой. Особенностью такой. Опять-таки, юным сварщикам, наверное, посвящается. После плазмореза часто остается вот такая вот требуха, то есть пористая. И она часто остается прямо на торцах зарезанной поверхности. И вот если это все не удалить и начать варить, эта штука начинает вся пузыриться и кипеть. В общем, поведение такое, как будто бы углекислота прекратила подаваться, и у тебя металл начинает весь кипеть, стрелять, и в общем-то, вместо проварки получается вот такая вот пористая ерунда. То есть, если уже такое вдруг случается, то я выходом вижу только продолжать сжечь до тех пор, пока не перестанет кипеть. Естественно, там будет много лишнего металла, он потом должен лишний вытечь и упасть капельками. Вот у меня такие капельки здесь и падали. То есть я сжег до тех пор, пока не перестанет кипеть. Но это неправильно, то есть, ну как неправильно? То есть неправильно в том плане, что нужно было сразу это все удалить и потом нормально варить. Но если уже такое произошло, то ни в коем случае нельзя оставлять, потому что вместо сплошного шва будет все пористое шило, которое не будет обладать никакой прочностью. Вот. То есть это вот недостаток плазмореза, что после него нужно вот такие вот штуки подчищать обычным болгаркой с толстым кругом, подчищать, потому что все это очень мешает. И вторая моя ошибка была, что я зарезал с обоих сторон. Такой тонкий металл, как 14-16 мм. Там это не нужно, достаточно с одной стороны изрезать. Из-за того, что зарез с двух сторон, получается, кончики слишком острые, они тут же начинают кипеть, также выгорать. Потом приходится накидывать металл. То есть там, где с одной стороны вот здесь поленился и не зарезал, с другой стороны получилось как раз лучше. То есть вот такой вот момент. Все это я сначала, чтобы при сварке ничего не выворачивал, я сразу варил чуть-чуть здесь, чуть-чуть здесь, чуть-чуть здесь, снутри, например. И всю, например, внутреннюю сторону проварил, а потом уже внешнюю. Так как внешнюю, понятно, пытается стянуть, но так как оно все удерживается изнутри уже в 3 плоскостях, то уже никуда оно не уходит, и все нормально. Я проверял только что, пальцы ставятся легко.
И все нормально, в общем. Ну вот, наконец доделал это все. Все наконец становится. В общем, пришлось в ковше сделать вот такое заглубление в форме треугольника. Ровно впритык для того, чтобы смочь вытащить хомут. По-другому никак. Еще одна проблемка. Все-таки металл повело при сварке, как я не старался. Повело в том плане, что сейчас, когда эта штука садится на этот палец, то 4-5 миллиметров она упирается и не идет. То есть все-таки не совсем правильно, палец немножко ближе стоит. Но если гайкой поджать, то оно в натяг заходит почти плотничком. Что, как бы, я считаю, даже наоборот хорошо, потому что получается такой натяг дает обжатие здесь и обжатие здесь. То есть дает очень жесткое крепление максимально. А вообще, конечно, я уже понял свою ошибку, что фундаментально, архитектурно не совсем правильная эта конструкция получилась. Неправильность заключается в том, что у меня вот этот палец, задний палец, обхватывается хомутом и прижимается жестко, а передний нет. Я к чему это сейчас говорю? Потому что в нормальных быстросъемах, как я уже понял, я, кстати, их тоже делю теперь на нормальные и ненормальные. Ну, короче, на такие, как у меня, и на нормальные. Вот. В таких, как у меня, все плюс-минус, как и здесь. А в нормальных, в правильных, то есть, сделано так, что вот упор давит в эту... Распор в этот палец идет вот по этому вектору, как мой палец. Оттуда сюда. За счет этого распора получается автоматически поджим этого пальца. И исключается люфт вот здесь вот. Ну, сейчас здесь люфта нет, зажато. Но на этом ковше у меня, например, есть небольшой люфт. То есть после того, как я этот палец обжал, вот здесь у меня присутствует небольшой люфт. Такой тун-тун-тун-тун-тун-тун. Вот. И получается, что этот люфт возникает из-за того, что расстояние между пальцами на ковшах немножко разное. Где-то больше, где-то меньше. Вот здесь меньше, оно в натяг идет. А там, где больше, вот здесь будет болтанка небольшая возникать. И от нее никак не избавиться. Я не знаю, насколько плохо эта болтанка, но подозреваю, что мало хорошего в ней. А если бы обжатие шло отсюда, вот так вот, именно как моя рука сейчас движется, то тогда получается, что вот этот вот хомут, упираясь в этот палец, автоматически всю конструкцию прижимал бы к тому пальцу. И получался бы такой распор, расклин между двумя пальцами. И даже если расстояние между ними не совсем правильное, там плюс-минус 3-5 мм гуляет в большую там сторону, то вот этот обжим смог бы все равно разжать и раскрепить, расклинить между двумя пальцами, устранив устранив люфт. Вот такая конструкционная ошибка. Я об этом сразу вообще не подумал. Это до меня пришло буквально только сегодня понимание. Но уже поздно что переделывать. Тем более я даже, честно говоря, и не представляю себе, как вообще достичь такого расклина без гидроцилиндра. То есть вот если здесь стоял бы гидроцилиндр, и он бы туда вот так разжимал бы это самое гидравликой, то, ну, как и сделано в нормальных гидравлических быстросъемах, там именно вот так вот и сделано. Либо делается еще наоборот, то есть стоит очень сильная тугая пружина, и гидроцилиндр эту пружину сжимает, чтобы открыть. А потом, когда отпускается гидроцилиндр, то происходит поджатие уже самой пружиной. Ну и, возможно, еще и гидроцилиндр дополнительно, я точно уже не скажу. Вот то, о чем говорил, про люфт. То есть вот я сейчас поставил на этот ковш, здесь обжал, здесь все жестко, потому что обжато. А вот здесь распора нет, там даже щель видна, и оно вот так вот люфтит. И это уже неустранимо, потому что нету распора между пальцами. А в нормальных быстросъемах вот здесь вот так вот гидравлический такой лапка такая, которая распирает и разжимает, за счет чего люфты уходят. Итак, приступаю к созданию вот этой верхней части. То есть, так я называю, первый этаж, вот это вот снизу, перекрытие и второй этаж. Вот. Сейчас начал с того, что буду
разложил всякие обрезки, которые у меня есть, нужных форм, и выложу на них вот две заготовки, чтобы понять, как раскроить. В общем, получается, что не влазит ничего, но я потом сварю. Вот здесь сварю и тут сварю. И так из 3 кусочков, из вот таких вот, 1, 2, 3, получится деталь. Чтобы получить эту выкройку, сейчас зачищаю все, делаю вот здесь. Сейчас вот начертил вот тут. Ну, то есть, в принципе, вот она уже в таком размере. Сейчас буду откладывать дальше. Каркуша за всем следит и тщательно помогает перепроверять все размеры. Вот, сейчас сделаю вот эту выкройку и буду ее прикладывать к тем железякам. Правильно, Каркуша? Ну, то есть, вот так получается будет. Сейчас очерчу, выставляю, короче, вот эту вот из самодельного штангер-циркуля. Так вот выставляем и обрисовываем. Так, Каркуша, не отвлекайся там, следи за тем, что я обрисовываю. Так, здесь выставляем. Все, так, вроде все видно. Все, теперь осталось только вырезать. Так вот потиху начинаем вырезать. Так, что, Каркуша? Что-то ты... Все, что правильно. Ножницы, да, все как ты любишь. Ну, в общем, вот такая помощь. Я считаю, это хорошая помощь. Итак, изготовил эти пластины, сварил их из кусочков. Вот, сварил из кусочков. И все немного кривое, косое. Эти пальцы болтаются, кое-где не влазят. Но это уже потом, когда выставлю, буду все выставлять, примерять, чтобы все было точно, как надо. Всякие такие отверстия квадратные, ненужные, я их завариваю, замоноличиваю полностью. То есть в 2 этапа. Сначала провариваю здесь, делаю перекрытие, а потом его заливаю с одной стороны, с другой. Вот так это выглядит с обоих сторон, чтобы не уменьшать прочность листа. Это будет тот самая пластина 25 мм, которая межэтажное перекрытие между верхней частью быстросъема и нижней. Итак, вот пока выставил вот эти, то есть это уже есть габарит 2-го этажа, выставил все вроде бы точно, по точкам пока прихватил, раскрепил вот этими арматуринами. И теперь самая такая щепетильная часть — это выставить пальцы, чтобы все было соосно, на одинаковом расстоянии друг от друга, чтобы все, чтобы высота была одинаковая, расстояние, то есть чтобы потом не было никаких изломов, перекосов. В общем, вот сейчас буду как-то думать, как это сделать. Раньше я это делал, но там было все более маленькое и более просто. Возможно, буду тоже приваривать какие-то временные распорки, выставляться. Пока так. Итак, решил сделать так. Напилил абсолютно одинаковых по 250 мм прутка и вот так вот сделал, чтобы оно ставилось и снималось. Вроде как не заклинивает, нормально. То есть это гарантирует параллельность и правильное между ними расстояние. То же самое сделал с этой стороны. Сейчас буду дальше думать, как выставлять.
Итак, придумал, как выставить задний палец. Нашел две проставки, подставил их, чтобы палец опирался с этой стороны, и потом их переставлял, чтобы палец опирался с этой стороны. Здесь прихватил уже на две точки, с этой стороны правильно. Вот, то есть расстояние от пластины по высоте одинаково с обоих сторон. Теперь вопрос перпендикулярности. Как соблюсти вот здесь перпендикулярность? Ну, я взял угольник, вот так приложил. Здесь угольник не дотягивается, плюс там сварка торчит, поэтому я между одной рукой удерживал угольник, а другой рукой вот так вот прокладывал, ну, расстояние замерял отсюда, то есть до угольника между пальцем. И таким вот образом выставил задний палец. Подкладочки здесь всякие подсовывал. Вот. Сейчас его прихвачу и буду думать как выставить передний. Итак, выставил вторую сторону тоже. Получается абсолютно так же. Вот. Струбцины плюс это опирается. С той стороны также с струбцинами делал, прихватил на точку. Теперь вот положил угольник сюда. И вот здесь вот берем, выставляем. Вот какая-то вот фиговинка. Ходит сюда раз. И вот здесь тоже плотничком ходит два. То есть, что говорит, что это тоже перпендикулярно этому. Получается, что все. Обвариваю сейчас это все. Самое главное обваривать как-то аккуратно, чтобы не увело. Ну, буду пробовать. Продолжаю обваривать это все дело. Варил сразу перегородку. Распер ее, потому что начало стягивать все внутрь. Сюда повбивал клинья, потом приварил. Еще домкратом растягивал, опять приваривал. Эти штуки повылетали. Пенг-пенг, подстреливали. Ну, в общем, потихонечку. С одной стороны чуть проварил, с другой стороны. Самое главное, ту же сторону. Потому что, когда с этой стороны проварил, здесь металл уже прогрелся, и с этой стороны теперь хорошо варится. То есть, получается, что надо только по-горячему стараться варить максимально, насколько это возможно. В общем, получается, что проварено все снутри полностью, и еще вот так вот по наружке провариваю. Все полностью. Вроде как хорошо оно проваривается, вселяет надежду, что не должно развалиться это все дело. Каркуша уже пошел спать. Ну вот, наконец, второй этаж, можно сказать, завершен. Выглядит это как-то так. Да, я понимаю, выглядит, как будто бы с металлолома привез. Ну или собрался на металлолом сдавать, это хлам какой-то. Но не все то, чем является, как выглядит. На самом деле это классная конструкция. Все проварено тщательно полностью. Вот эта перегородка зарезана под 45 градусов с обоих сторон. Проварена снутри еще и внахлёст. И так везде. Везде была абсолютно зарезка. Все везде замоноличено. Это все сварено из кусков. Тоже смоноличено. Кольца все обварены. А главное, что пальцы вставляются. Ну вот пальцы. Смотрим, как они вставляются. Вставляются они без труда. Вот, ничего не блокирует. Да, там есть определенные люфты. Я оставлял люфт в районе 0,1 миллиметра. Вот где-то получилось 0,2. Ну, с учетом того, какие люфты у меня вообще везде, то это, считай, не люфты, это прям может идеал. Но если слишком плотно я не делаю никогда, потому что выставить так идеально потом, чтобы все входило, почти невозможно. Поэтому всегда растачиваю эти кольца чуть-чуть больше, чтобы была возможность потом что-то вставить. Все стоит, все параллельно, перпендикулярно, все четко. Вот таким образом получается, что второй этаж готов. Теперь необходимо поженить его с первым этажом. Вот. Тут сложности будут в том, что необходимо опять-таки соблюсти полную соосность этих пальцев с теми пальцами. То есть, чтобы все было всему соосно, параллельно, чтобы не было такого, что ковш стоит как-то
наискосок или еще как-то криво работает. Ну вот к этому буду сейчас приступать. В общем, выставил я наконец это все. 300 раз проверял. Ставил пальцы, на них уровень, потом угольником. В общем, выставил, чтобы все было параллельно, перпендикулярно. Точностью где-то до миллиметра, по сути, удалось все это выставить. Как ни странно, это было даже не так сложно, как я думал. Сейчас, на данный момент, идет прогрев. Одну сторону я уже обварил. Вот так можно увидеть ее. То есть, довольно-таки очень толстым слоем навалил с обоих сторон. Сейчас греется вторая сторона, она пока на прихватках. Когда она греется градусов до 300 хорошенько, хотя она и так уже от той стороны горячая, но сейчас еще подогрею и начну сразу заливать эту сторону. Я в 2 раза делаю. Первым слоем заливаю тонкую щель, вот через которую пламя идет. То есть буквально маленькими стежками и туда поглубже. А вторым уже лью полностью до самого верху, прямо целиком. Вот как-то так. Конструкция какая-то очень тяжелая, я ее здесь еле ворочаю. Потом попытаюсь вычислить ее вес. Ну, собственно, готовая. Первая версия, пробная такая, еще не доделанная, не усиленная, но уже полностью обваренная. Сейчас буду пробовать ее ставить на экскаватор. Она весит где-то 100 с лишним килограмм, 110, 120, поэтому поднимать буду краном. Ее надо перевернуть вверх ногами правильной стороной. Каким-то образом, не знаю как. Ладно, как-нибудь уже занесу ее. Вот как-то так. Я ее выставил той стороной. Сейчас буду пробовать прицеливаться сюда стрелой. К сожалению, сейчас один, поэтому помочь будет некому. Один палец поставил горем пополам, а второй, боюсь здесь сейчас так ставить, можно сломать тележку, если надавить больше. Поэтому сейчас подниму, переставлю.
В общем, что-то тут клинит. Какая-то ерунда получилась. Не влазит по ширине. 30 раз все проверял, а оно не влазит. Удалось закрепить на экскаватор. Там буквально заусенцы торчали. Я их чуть-чуть подточил. И даже еще вот небольшой зазорчик есть. 3-4 миллиметра. Вот так оно выглядит сейчас. Это еще не завершенная конструкция. Это пока для примерки. Сейчас мне самое интересное, самый главный для меня вопрос. Это вот попробовать сейчас самостоятельно нацепить этот ковш. Закрепить этими гайками. Пока эта штука была в мастерской, казалась такой большой, тяжелющей, огромной. А как только она стала установлена на стрелу, так она кажется какой-то очень маленькой. И мало того, даже какой-то довольно-таки хлюпенькой. Я сейчас, в принципе, в SolidWorks было видно, что необходимо усилить вот эту подкову. Ну а сейчас, вот как оно повисло на стреле экскаватора, уже сразу по соотношению размеров видно, что эта часть слабенькая. То есть 20-ка здесь маловато. То есть я думаю, что сюда еще десятку, возможно еще десятку снутри и там. То есть надо будет, наверное, либо по всей длине накладки сделать, либо только по подкове. Еще буду думать, как лучше. И обварить это все дело. В принципе, с большего оно все обварено уже. Ну так, еще пока не аккуратно. Еще где-то тут залить надо будет. Вот такой вот плавный уклон тут. Вот. Здесь я такие уже уклоны залил. Вот сделал, то есть, чтобы отсюда сюда плавно переходило, как и здесь. Ну, собственно, вот сейчас буду пробовать одевать этот ковш. Посмотрим, насколько это вообще практично, удобно получилось и стоило ли овчинка выделки. Сейчас попробую накинуть этот ковш. Посмотрим. Первый раз пробую. Посмотрим вообще, насколько практично, удобно это, как оно получится. Накинулось. Все полностью встало на свое место. О, палец вошел сюда. Ну, довольно-таки легко и достаточно быстро. Даже ковш стоял не совсем параллельно, чуть-чуть боком. Я чуть боком так туда-сюда подвинул, оно запрыгнуло, заскочило. Все, ковш сидит. Сейчас закину вот этот хомут, посмотрим, насколько это удобно делается. Пробую ставить хомут сейчас. Берем болтик. Все это происходит первый раз. Сейчас посмотрим, насколько. Болтик, наверное, сначала не надо. Нет, сначала надо ставить. Вот. Теперь вставляем болтик. Оно уже держится.
шайбу. И 2 гайки. Оно, кстати, в таком положении намного удобнее, чем когда я корячился там снизу в Волгу. То есть можно поднять даже чуть повыше будет в будущем ковш. Так. Первая гайка закручена. Сейчас мы ее... Надо еще где-то на металлоломе купить ключ на 65. Пока я не купил, будем нажимать газовым ключом. Все. И контрогаем. Все, ковш сидит. В общем, работает. Буду продолжать усилять. В целом конструкция оказалась годной.